управленческие команды, чтобы муниципальная служба стала социальным лифтом для молодых, энергичных и талантливых людей. Этот подход лежит по в основе моей депутатской деятельности. В обеде на выборах я шел по лозунгу «Будем работать вместе». За время избирательной кампании я вошел в все дворы своего округа, познакомился с проблемами каждого дома. Не скажу, что был удивлен, сам был из этих мест, и знаю во всех трудностях и понаслышке. Проблем населения много. Плохие дороги, низкие пенсии, нехватка мест в детских садах. Все эти проблемы волнуют ту друг или иную часть населения. А проблемы ЖКХ касаются 100% горожан. Тема нашей конференции взаимодействие общества. действий, нет единой концепции развития труба, нет сформированного рынка услуг, нет института заказчика, отсутствуют общие приоритеты в отрасли, не хватает специалистов в сфере труба и прочее, прочее, прочее. Проблем много, но решение одно, объединение. Насколько бы популисты мне это не звучало, но это или ЖКХ, мы все с вами равны. власти привело к трагедии общества. Наша задача работать на обережение, предотвращать саму возможность возникновения погодных... Масштабе опыта, в масштабе это капля море. Я понял, что данная тактика работы с управляющей компанией неэффективна. Мы выиграли войну, но не изменили ситуацию в сфере ЖКХ. Мною было принято решение объединить усилия всех заинтересованных граждан. Таким образом был создан Совет депутатов, в который вошли старосты домов, председатели ТСЖ, представители общественных организаций, поспорить, худой мир лучше добрый сторон. И предложили систему совместной работы Совета депутатов и управляющих компаний. В результате открытого диалога мы добились конструктивного взаимодействия с управляющей компанией нашего района. Сейчас директор управдома входит в состав Совета депутатов. И мы вместе разрабатываем стратегию и тактику работы. реконструкции жилого фонда района. Жители округа ощутили на себе результаты работы. Где-то восстановлено крыльцо, где-то заменена протекшая кровля. И все это делается не по предписанию суда, а в результате плодотворного сотрудничества общества, бизнеса и власти. В центре всего, что мы делаем, находится человек. И в первую очередь мы индивидуально подходим к проблемам каждого дома, добиваемся самого высокого качества обслуживания и ремонтных работ. Но вся работа, все результаты взаимодействия будут иметь нужный эффект только в том случае, если информация об этом будет регулярно доходить до населения. Мы решили и этот вопрос. Каждый месяц мы выпускаем газету «Ярославский курьер», в которой освещаются все вопросы о жизни, люди начинают осознавать, что их собственностью являются не только заметные квадратные метры, но и дом с прилежащей территорией. Жители активно участвуют в жизни района, вместе мы контролируем и укладку асфальта, разравнивали асфальтовую крошку частного сектора, озеленяли придомовые территории. И это только начало. Впереди большие проекты по строительству хоккейных городов, спортивного комплекса. Я знаю уровень. Может...